внимание! Ребят, авария. Да нахуй! Я с дороги уберусь просто, хули. Пизда, короче, нахуй. Ты чё, блядь, ёбана в рот, блядь, а? Куда, блядь, лезешь? Советском районе Западно Приморская, часовой до плотины ГЭС. Плотное движение на плотине ГЭС от шлюза в сторону левого берега. К данному моменту это пока что все. За информацию благодарим наших слушателей, членов авторадиоклуба, аналитический центр Яндекс.Пробки и пилотов авторадио, участников проекта «Автомонитор». Ой, блядь. Вот пиздец, блядь. Ну, блядь. Радуйся жизни. Понимаю это вдруг. Теперь я просто друг. Я просто друг для той, которая жива. Ты только мой, которая хотела умереть. Как? Он там сидит, смотри. Он только что, походу. Он не знает,